Добрый день, дорогие подписчики «Кактус Медиа». Меня зовут Наталья Тимирбаева, я главный редактор «Кактус Медиа». Мы с вами много говорим о развитии экономики, о развитии бизнеса. И сегодня поговорить на эту тему мы решили с господином Танакой Шинья, директором бизнес-отдела, экспертом в области бизнес-нетворкинга Кыргызско-японского центра человеческого развития. Здравствуйте, Танака-сан. Здравствуйте, конничева. Поможет нам в этом Валентина, переводчица. Здравствуйте, Валентина. Добрый Спасибо вечер. за помощь. Спасибо. Давайте начнем с истории Кыргызско-японского центра человеческого развития. Он открылся очень давно, в 1995 году. Я сама проходила в нем обучение, но я знаю, что с тех пор направленность этого центра несколько изменилась. Расскажите, пожалуйста, какие были произведены изменения, почему и что произошло? Let us start from the history of Japanese Center. It has been established in 1995. However, the activity of the center has been changed slightly. Please let us talk about these changes in details. Okay, well, first of all, thank you very much for participating in our courses. В первую очередь, спасибо большое, что вы принимали участие в наших курсах. Of course, the JICA, which is supporting KRJC Japan Center, the changes of the policy is the basic reason. Дело в том, что организация JICA в целом изменила свою деятельность, а так как это является основным партнером японского центра, то это и есть основная причина того, почему изменилась немного деятельность японского центра в целом. There are more focus on the mutual beneficiary relationship between two countries. Фокус сместился на взаимные отношения двух стран, Кыргызстана и Японии. And apart from this, my personal motivation is maybe related to the current KRJC Business Department activities. И в целом, ввиду этого изменилась моя личная мотивация, связанная с деятельностью японского центра. So I worked as a consultancy engineer in Japan for a long year. На протяжении многих лет я работал инженером-консультантом в Японии. And in 2012, I had the first visit to Kyrgyzstan and other Central Asian countries. В далеком 2012 году я впервые посетил Кыргызстан, одну из центральноазиатских стран. And found that there are a lot of issues which can be solved by Japanese technologies. И в то время я уже обнаружил такую вещь, что в Кыргызстане существует ряд проблем, которые могут быть решены с помощью японских технологий. So I decided to left the engineering works and start to connect two countries. И я принял такое решение перестать работать инженером и стал работать в области развития отношений двух стран. So finally, from 2019, I started work in KRJC and have tried to connect two countries in business sphere and other spheres. С 2019 года я непосредственно уже работаю в японском центре, который является своего рода мостом между двумя государствами, Японией и Кыргызстаном, особенно в области бизнеса. Я восхищена тем, что вам захотелось развивать не только отношения между нашими двумя странами, но и экономику Кыргызстана. Спасибо вам большое. Я понимаю, что инженер понимается в том же значении, что и у нас. Да, это техническая специальность, имеющая прикладное значение, развивающая производство именно. First of all, I'm very impressed by your decision
to start working toward the mutual cooperation between two countries, not only in the business sphere, but in the field of economy as well. And let me clarify one thing. An engineer, this profession is a technical. You means an engineer that work in the sphere of production. Is that correct? Yes, yes, yes. So I am a professional engineer in Japan of the general management and civil engineering of the agriculture and the agricultural economy and the agricultural environment. I have 4 licenses of the professional engineer. So from infrastructure and how to grow up the plants or economy or business. It's all of the expertise. На самом деле понятие инженер, вы правильно его абсолютно понимаете. Я имею экспертизу и квалификацию работать в 4 областях, включая инфраструктуру, производство, сельское хозяйство и бизнес. Теперь вот, пожалуйста, уточните, вы сказали, что когда вы приехали первый раз в 2012 году, то вы увидели, что японские технологии могут помочь подняться и кыргызской экономике. Вот что конкретно? Понятное дело, что мы бы хотели использовать японский опыт, но что конкретно вы подразумеваете под этими словами? You told us that in 2012, then you visited Kyrgyzstan first time, you observed a lot of potential issues that can be solved with the application of Japanese technologies. What exactly do you mean? Can you give us an exact example? For example, here I saw that the irrigation canals is broken and maybe some agriculture land is salt damaged. Первое, что я увидел, это те технологии, которые могут быть применены в области ирригации, строительства каналов, то есть это сектор сельского хозяйства. And also sometimes the milk is not properly moving without the covering the truck covering, and the milk is moved. It's not properly for the milking hygiene. You mean the trucks that are delivering loads? Дальше я заметил, что те грузоподъемные оборудования, грузовики, которые используются, тоже не совсем, их можно улучшить. And also sometimes road is always broken without the proper fundamental construction, or some of the buildings is not. For Japanese, its situation is very dangerous. Далее я заметил, что дороги не совсем в хорошем состоянии, покрытия дорожные и здания. И с точки зрения вот такого вот взгляда японского, здесь в первую очередь в голову приходит вопрос безопасности, то есть когда я вижу такие обрушенные здания. And after the first time come, 2 times come, maybe after 3 times, and in Japan, I show the photos in Kyrgyzstan to my engineering friends in various spheres, and they also agree that a lot of the Japanese technology can solve this situation. So we conduct the seminar how to apply the Japanese technologies in Kyrgyzstan. После 2012 года я еще неоднократно посещала Кыргызстан и сделала несколько фотографий того, что я наблюдала в Кыргызстане. Вернувшись в Японию, я показала эти фотографии своим коллегам-инженерам. Они были со мной солидарны, что действительно есть такие технологии в Японии, которые могут быть применимы для решения определенных проблем в Кыргызстане. И мы провели целый семинар на эту тему. У меня по мере рассказа возникает все больше и больше вопросов, потому что вот один из моих эфиров я проводила с министром сельского хозяйства, где мы много говорили об ирригации и о том, что в ближайшее время будет изменено в этом направлении. Министерство сельского хозяйства пользуется советами
Кыргызско-японского центра человеческого развития и лично советуем Танака-сан. Tanaka-san, once I hear your story, I have more and more questions to you. And in frame of different interviews, I have conducted an interview with the representatives of Ministry of Agriculture. And we have been talking about the irrigation and problems that there are within the sector of irrigation. And the question is, do they use the recommendations of Japanese Center and your personal recommendations? I'm speaking about Ministry of Agriculture in the Kyrgyz Republic. Yes. Before that, I worked for this sphere, and I worked in the Ministry of Economy in Kyrgyzstan. And together with colleagues, formulated a master plan for the improve the quality of the milking product. Master plan project. This member, the Ministry of Economy and the Ministry of Health and the Ministry of Agriculture, of course. And always we talked about how to improve the agriculture. After that, in Kyrgyz, not so closely communicate with them, but I always have will to communicate with them about the agricultural issues. Еще до работы в японском центре я работала в одном из проектов именно с Министерством экономики Кыргызской Республики. В рамках данного проекта мы были на постоянной связи с министром сельского хозяйства, с министром здравоохранения, и очень много времени отдавали именно обсуждению вопросов улучшения производства в Кыргызстане, улучшения вообще ситуации в секторе сельского хозяйства. Поэтому, отвечая на этот вопрос, я думаю, да, они прислушиваются к тем советам, которые мы им оставляем. Еще один вопрос, который я не могу не задать. Недавние события в Турции, естественно, потрясли весь регион. Мы еще раз выражаем соболезнования всему турецкому народу, скорбим вместе с вами. Я говорю о землетрясениях. И, естественно, и население, и власти задумались о безопасности зданий в случае толчков. Мы тоже находимся в сейсмоопасной зоне. Существуют ли технологии, которые позволят проверить уже построенное здание? Может ли Япония проконсультировать Кыргызстан в этом вопросе, учитывая, что Япония успешно, которая тоже находится в сейсмоопасной зоне, успешно решила эту проблему? And my next question is regarding the, recent events in Turkey. They have an earthquake and a lot of buildings were destroyed. And right now it's a very actual issue, and not only population but the governmental officials, they try to find certain measures to test the existing buildings, because our region is also located in this more dangerous geographical location. And in this regard, is there any technologies, Japanese technologies, that will help to test the buildings and facilities just to see if it's to check the constructions itself? To check? Yes. So first of all, it's Japanese construction regulation, Kyrgyz regulation is very different, because here the lot of the plants, and there are a lot of some blocks they can use. But in Japan, since land is very small, so more high technology is input to the building. But, okay. На самом деле, отвечая на данный вопрос, наверное, будет сделать это сложно, потому что в целом конструкции сооружения по своей структуре, они отличаются от тех, которые сейчас существуют в Японии. И в Японии при строительстве еще на начальных этапах используются совершенно другие технологии. But as I told, I showed the photos to the one engineer, very big campus, construction company's engineer, and he said, "Oh, it's a dangerous situation." So if his company, some option, I
as I remember, maybe for example, make hole and put the strong steel wires and ensure the strongness of the building, or something. He showed some option to strengthen the Kyrgyz existing building. Повторюсь, вот когда, вернувшись в Японию, показав фотографии таких полуразрушенных зданий своим коллегам в Японии, мы все вместе нашли определенные решения по улучшению качества этих конструкций. То есть есть определенные технологии, которые позволят это сделать. На уже построенных зданиях, которые стоят у нас по 50 лет, и их можно укрепить. So just to make clear, our existing buildings were built maybe 50-60 years ago. So there are some technologies that can help to old buildings. Yes, for the old buildings. For old buildings, I think it's very strong Soviet technology. Rather, we watch the maybe new building, building site of the new building. Sometimes it seems it's not really worth. На самом деле, когда речь идет о зданиях, которым по 50-60 лет и которые были построены еще в эпоху Советского Союза, эти здания не представляют собой опасности в своем большинстве. И сейчас мы переживаем больше за те здания, новые здания, которые были построены не так давно, за последние 20 лет в Кыргызстане. Of course, the Kyrgyz has their own regulation, the whole way of the building. So we, of course, we need to more learn. If we solve the situation, we learn. Based on the Kyrgyz fundamental scheme, and we need to consider some improvement point. This is very important. Oh, it's not dangerous. This way is not the good, and also not succeed. At first, of course, we need to more learn about the Kyrgyz situation, technology or philosophy. На самом деле в Кыргызстане существует свое законодательство в области строительства, есть свои строительные нормы, и здесь очень сложно комментировать ситуацию, но тем не менее есть определенные технологии, которые в случае их применения на ранних стадиях позволяют сделать здание более прочным. Понятно. Я напомню, что у нас в гостях господин Танака Шинья, директор бизнес-отдела, эксперт в области бизнес-нетворкинга Кыргызско-японского центра человеческого развития. На самом деле мы с вами могли бы построить весь эфир, только размышляя о ирригации и зданиях защищенных или незащищенных. Но я-то хотела с вами поговорить о бизнес-проектах Кыргызско-японского центра человеческого развития. Поэтому давайте вернемся все-таки к этой теме, несмотря на то, что очень интересные разговоры про здания землетрясения. Расскажите подробнее про бизнес-проекты, про бизнес-отдел Кыргызско-японского центра человеческого развития. Tanaka-san, we may talk a lot about irrigation and agriculture, but this is not the topic of our interview today. And now, please let us bring our attention back to Japan Center in Kyrgyzstan, and may I kindly ask you to tell us more about the activity of business department of Japanese Center. Okay. So, KRGC, I can say KRGC. Я могу говорить, да, KRGC, это Кыргызский центр, Кыргызско-японский центр человеческого развития, сокращенно. Да-да-да, я думаю, что эта аббревиатура именно в таком английском, латиницей знакома очень многим кыргызстанцам. Yes, I think KRGC is very familiar to a lot of Kyrgyz people. So the KRGC business department basically has the two direction. One is provision of the business education to Kyrgyz business person. В целом, работа бизнес-отдела японского центра имеет два основных направления. Первое направление – это предоставление образовательных услуг для людей бизнес-среды.
And we have 3 regular courses. It's the Business Start, Mini MBA, and KEJUK. У нас действует 3 регулярных курса. Это бизнес-старт, мини-MBA и Кейджуку курс. And Mini MBA is the oldest course in these 3 courses. It started from 2004. И говоря о наших регулярных курсах, конечно же, мини-MBA имеет самую длинную историю. Он впервые этот курс прошел в 2004 году, и вот с тех пор проходит на регулярной основе. And it's the 3 months course, and through comprehensive modules, participants can formulate their own business plan. Мини-MBA – это 3-месячный интенсивный курс, и вот по завершению курса участники мини-MBA могут самостоятельно написать свой бизнес-план. And maybe some of the top participants graduate get the free training in Japan. И по итогам каждого раунда мини-MBA курса лучший студент, участник курса в качестве награды получает путешествие в Японию, то есть рабочий визит в Японию. And we have the over 1,600 graduates, and over 10 the participants that visited get the free training in Japan. И за вот эту долгую историю уже у нас насчитывается порядка 6500 выпускников курса мини-MBA. Of course, there are a lot of the success cases in Kyrgyz business sphere. Конечно же, мы наблюдаем очень много успешных случаев в сфере бизнеса среди наших выпускников. And the second direction is business matching, business networking between Kyrgyz and Japan. И второе основной деятельности департамента – это развитие именно нетворкинга в сфере бизнеса, а также содействие в поиске бизнес-партнеров в Кыргызстане и в Японии. So we are supporting the Japanese companies which want to start business in Kyrgyzstan. Мы помогаем компаниям из Японии начать свой бизнес в Кыргызстане. And also we are supporting the Kyrgyz companies which want to start business with Japan through KEJUK course. А также в рамках курса Кейджуку мы помогаем бизнесменам из Кыргызстана начать свой бизнес в Японии. То есть вот, да, бизнес-старт и мини-MBA, понятно, без перевода, Кейджуку даже с переводом. Я думаю, не все поняли, что это такое. Можно подробнее? Танака-сан, business start and mini-MBA is very clear notions. However, Кейджуку we cannot understand and cannot find what does it mean. Please comment on this regard. Okay, KEJUK is KA is management in Japanese language, and JUK is a private school in Japan. Если разделить это слово на 2 части, Кея переводится управление, менеджмент, и Джуку это частная школа, то есть частная школа в области управления. То есть эти курсы рассчитаны уже на топ-менеджеров, на руководство компаний. So basically, Кейджуку course is for top management of the companies. So the target listener is top management, business owner, or decision maker of the company, and the company needs to have a will to start business with Japan. Целевой аудиторией курса Кейджуку являются руководители, владельцы бизнеса, руководители компаний, у которых есть огромное намерение продолжить развивать бизнес именно в Японии.
Я уверена, что сейчас наших слушателей интересует, а как попасть на ваши курсы, что нужно сделать, на каком языке ведется обучение, проводится или как проводится отбор, ну и тому подобные технические моменты. I'm sure now the audience, our audience, they got interested in how to get admission to courses within Japanese Center, how to apply, what is the language they are taught, and some maybe more details about admission process and recruitment. So we are not opening the vacancy in our home page. And please check the Facebook or Instagram of KRGC. We are now open the registration. Обычно, когда открывается регистрация на тот или иной курс, мы это событие освещаем в СМИ, освещаем в наших социальных сетях, странице Instagram, Facebook, на нашем сайте размещается это объявление. So can I talk about the contents of the Keiju? Позвольте немного рассказать о содержании курса Кейджуку, чтобы мы понимали, о чем идет речь. Да. Yes, please. So Keiju is has intensive 6 months intensive modules. Курс Кейджуку это 6-месячный интенсивный курс. And we train the business owners the level which can enough to communicate with Japanese companies. И за эти 6 месяцев мы обучаем представителей бизнес-среды и доводим их знания до такого уровня, что этого им достаточно уже вести переговоры с представителями бизнеса из Японии. And parallelly, we provide a consultancy service or online business matching with Japanese company. И параллельно посредством онлайн-встреч, переговоров мы помогаем найти бизнес-партнеров в Японии. And at the end of the course, we all of the participants visit Japan with me and conduct the business matching activities. По завершению 6-месячного курса все абсолютно выпускники вместе со мной мы отправляемся с рабочим визитом в Японию. И уже в Японии продолжаем свою деятельность по поиску бизнес-партнеров. So in Japan, we coordinate the interview meeting with Japanese company and Kyrgyz companies, and also they participate Kyrgyz business mini expo, which is KRG organized. It's in Tokyo usually. Во время нашего визита в Японию мы уже проводим регулярные, традиционные встречи непосредственно каждого участника с представителем той или иной бизнес-среды, которая ему интересна. Мы также, японский центр является организатором мини-бизнес-экспо для участников Кейджуку из Кыргызстана в Японии. This is one of the goal of the Keiju. So we need to seriously check the participant applicants have the really have the strong will to start business with Japan or capacity ability. И вот, отбирая участников на курс Кейджуку, мы проверяем первое, что важно, чтобы у участника было действительно желание открыть бизнес в Японии, продолжать свой бизнес с партнером из Японии, и чтобы для этого у бизнеса был потенциал. То есть мы это тоже учитываем. So we have the limitation of the seats. It's 15 up to 15. And after the closing the registration, we together in KRGC and Japanese experts check the resume and decide
15 participants. Максимальное количество участников в рамках одного раунда Киюджуку 15 человек. И как только мы закрываем регистрацию, вот набираем 15 человек, то я вместе с коллегами-экспертами из японского центра, мы проверяем резюме каждого из участников и принимаем решение о том, нужен ли ему или ей Киюджуку курс или нет. Я так понимаю, то есть в этих курсах может принять участие человек, как, например, из сектора сельского хозяйства, так и из сектора здравоохранения. Да, японцы славятся своим долгожительством, в том числе благодаря и здравоохранению. И, соответственно, будет выстроена программа под каждого из участников, потому что, понятное дело, что разные встречи будут интересны каждому участнику. So regarding the participants, so the sector doesn't matter. So that they can be the participants from the healthcare sector, from agriculture sector. But how do you make an individual meetings? Because, for example, a person from agriculture does not care so much about healthcare. So this is. So we are not limited the sphere. So the one by one, the finds the partners somehow through my network or somehow. And when the group, this person conducting the individual meeting, other groups is visiting some showroom or market survey. So we providing always 2 or 3 programs at the same time. На самом деле ограничений по определенной сфере для участников нет. То есть участие могут принимать люди, бизнес из любого сектора, начиная от сельского хозяйства и заканчивая здравоохранением. Но когда мы составляем программу уже нашего рабочего визита в Японию, мы очень индивидуально подходим, потому что мы изучаем резюме каждого из участников, мы знаем, о чем бизнес, в какой сфере и что будет конкретно интересно. То есть в этом и заключается правильный подбор бизнес-партнеров. И, например, если эта группа 2-3 человека заинтересована в сельском хозяйстве, мы назначаем индивидуальные встречи с представителями из области сельского хозяйства в Японии, в то время как остальные участники посещают, возможно, какое-то другое мероприятие. То есть программа разрабатывается индивидуально для каждого участника. И еще, Танака-сан, вы сказали, что это интенсивная программа. Интенсивная, я так понимаю, в японском значении этого слова. То есть вот насколько загружен будет участник вашего тренинга, какой отдачи потребует от него, ну и сможет ли он продолжать заниматься, все-таки у него есть свой бизнес, да, который требует внимания. Tanaka-san, you just told us that it's very comprehensive, intensive course, and if it's intensive, meaning by in Japan style, so that means a person will be extremely busy. Tell us more. What is the workload, and will he or she be able to attend Kyojuku course and do his or her business at the same time? So. So course conducted basically from the 6 to 9 evening, and sometimes they basically they come to KRGC after course, and 2 weeks the modules and 2 weeks interval with the homeworks. This is the basic scheme. То есть базовая такая схема курса. Занятия каждый день проходят с 6 до 9 вечера. То есть это вечерние занятия. Участник может быть на работе весь день, вечером принять участие уже непосредственно в самом курсе. И с точки зрения теоретической, практической части, то здесь обычно 2 недели теории и 2 недели уже практики, где участник выполняет задания, которые оставил лектор. То есть 2 недели учебы, 2 недели выполнения заданий дома самостоятельно, 2 недели учебы и потом снова задания, выполнение заданий. And of course we have the online system, and sometimes the participant cannot physically come to KRGC, but through online they study the modules, even in the different countries. Более того, у нас есть онлайн-опция, и если в какой-то из дней участник не может физически приехать на занятия, он или она могут подключиться к занятию онлайн.
И также, если, например, это представители бизнес-среды, у них часто бывают командировки, то есть если участник за границей, за пределами Кыргызстана, он или она может подключиться к занятию онлайн, если есть такая необходимость. Давайте еще коротко расскажем, как стать участником вот ваших самых популярных курсов, это мини-MBA. So let us speak a little bit about the most popular course, mini-MBA. Again, content, conditions, etc. Whatever you think relevant to share with us about mini-MBA class. So it's the 3 months more plus the internship business courses. We are conducting 2 times a year. Мини-MBA – это 3-месячный интенсивный курс. Проходит он дважды в год, то есть 2 раунда за 1 год. Это для разных участников, да? Да. То есть вот первый раунд начинается, например, весной, через 3 месяца заканчивается, и потом спустя некоторое время новый набор. И в рамках мини-MBA курса у нас есть утренняя группа и вечерняя группа. So it means 1 year, the whole group. Таким образом, за 1 год мини-MBA заканчивает 4 группы. The morning group starts from 9:30 in the morning and end the 12:30. 12:30. And the evening is 6 to 9. Утренняя группа занятия начинается в 9:30 до 12:30, и вечерняя группа с 6 до 9 вечера. All the week they continue the main course without interval. It's very tough. То есть это очень интенсивный курс. Нужно же ли сдать какой-то экзамен? Is there any exam? So periodically, time to time, we are giving the test, online test, and all the test result is counted when we select the best student. На протяжении курса проходят экзамены периодически по завершению того или иного модуля. Экзамены проходят чаще всего онлайн, и результаты каждого экзамена суммируются. И это та схема, по которой мы выбираем лучшего выпускника. Для того, чтобы поступить, нужно ли сдать какой-то экзамен, чтобы стать слушателем? What is the admission requirements? Is there any exam maybe or test that you have to pass in order to become a participant of mini-MBA class? As for mini-MBA, basically, this moment we are not selecting participants. All come, we accept. For future, if for example, the 100, 200, we need to do something, but now that there is no criteria. В данный момент мы принимаем абсолютно всех желающих, кто желает записаться и стать участником курса мини-MBA, но в будущем, если спрос будет есть тенденция увеличения спроса, и если будет количество желающих расти, то, конечно же, нам придется вводить какой-то экзамен и проводить какой-то отбор, потому что наш тоже ресурс ограничен. По возрасту участников тоже не ограничивают. No age Только, может быть, requirements. Нижнюю границу. Нижняя граница есть? 18 лет? So maybe some low limit, like for example from 18 or something. Is there any age requirements or limitations? We accept. Currently, there is no regulation in the document. But when we select the best student to send to Japan, we check is that actual business or not. So maybe it's very younger person that sometimes may the possibility that since that he or she doesn't have their own business and will not select it in Japan. На самом деле возрастных ограничений определенных нет. Единственный такой момент, когда мы выбираем лучшего выпускника курса, который поедет с рабочим визитом в Японию, то здесь мы выбираем лучшего студента не только по результатам теста, но и условием является то, чтобы у него или у нее был действующий бизнес. Понятно. Я напомню вам, мы беседуем с господином Танака Шинья, это директор бизнес-отдела, эксперт в области бизнес-нетворкинга Кыргызско-японского центра человеческого развития. Мы уже обсудили устойчивость наших зданий,
Мы поговорили о возможностях центра. Напомню, два больших отделения – это налаживание бизнес-сотрудничества и образовательная платформа. А теперь вот я хочу поговорить о проектах, которые организовывает центр. Вот я и просто как гражданин нашей страны, и как журналист много слышала о проекте «Одно село, один проект». Я знаю, что ваша организация принимает участие в реализации этого проекта. Можно рассказать подробнее об этом? So we have talked about the main core activities of business department of Japanese Center, and now I would like to shift our attention to the projects that are implemented in the framework of Japan Center activity. And as I know, as a journalist, as a citizen of my country, I know about One Village, One Product project, and I'm well aware that Japan Center is part of this project. Can you please comment on this regard? Actually, it's not a part of the KRGC project, but the OBOP project is one of the flagship project of JICA, Japan. Ну, чтобы здесь пояснить ситуацию, проект «Одно село, один продукт» не является проектом японского центра, а японский центр является проектом организации JICA. То есть и «Одно село, один продукт» и вообще деятельность японского центра – это проекты организации огромной JICA, японской организации. And I'm not a position, currently not a position to the OBOP project itself, but what I can say is KRGC and OBOP has been a good partner. Ну, на самом деле, я не совсем компетентен комментировать деятельность проекта «Одно село, один продукт», но если говорить об этом проекте, что я бы хотела отметить, что японский центр и данный проект, мы являемся партнерами и тесно сотрудничаем в рамках деятельности проекта. For example, when the OBOP started their business, KRGC provided the business seminar or training in the business strategy or accounting and so on. А в какой области происходит это сотрудничество? Например, участник проекта «Одно село, один продукт», участвуя в данном проекте, получает тренинги японского центра в области бизнес-стратегии, в области развития продукта, позиционирования продукта и так далее. And also, when the KRGC conducted some events, also the KRGC invite them, OBOP, and they give the booth to the show their product to their sales promotion. Более того, когда японский центр проводит какие-то мероприятия, участников проекта «Одно село, один продукт» всегда на них приглашают, и для участников данные мероприятия являются прекрасной платформой по продвижению их продукции и продуктов. Еще мы широко освещали такое мероприятие, как форум байеров. Почему я задаю такой вопрос? Просто мне кажется, что у нас существует такой стереотип, что Япония это очень далеко, и попасть туда, попасть на этот рынок, наладить связи предпринимателю из Кыргызстана очень сложно. Вот мне кажется, что вот этот форум был на самом деле таким примером того, что связи налаживаются, они вполне реальны. Правильно ли мое ощущение, что вот этот форум был таким примером плодотворного сотрудничества, того, что все возможно? Recently we have participated in Buyers Forum, and for us, for citizens of Kyrgyzstan, in some sense, we think that Japan is too far from us, and it's probably too difficult to establish any kind of the relations. But this forum proved the fact that everything is possible, and we observed the development of relationship between two countries. Is it correct? What is your opinion? So I cannot say that currently the two countries' business relation is enough strong.
But when I participated in this forum, I felt that the stage of the business relation of the two countries moved to next stage. Вы знаете, я также был участником данного форума, и я не могу сказать, что отношения, бизнес-отношения между двумя странами достаточно развиты. Нет, существует еще огромный потенциал, но тем не менее мы по итогам проведения данного форума, я могу твердо сказать, что уровень отношений уже переходит в другое русло. Мы наблюдаем уже очередной этап развития, то есть более высокий уровень развития отношений между двумя странами. As I understand, KG participants visit Japan and meet with the Japanese company which was opened by Kyrgyz, and then start this project. And I think that I'm very glad that even it's small trigger for this project, but KRJC supported and connected this succeed activities. Вы знаете, посещая Японию вместе с выпускниками курса Киёджуку, я вот по завершению второго раунда я уже наблюдал такую картину, что японские бизнесмены, они стали более открыты к сотрудничеству с бизнесменами из Кыргызстана. И я очень рад лично, что именно японский центр внес свой вклад в эту деятельность и помог вот предпринимателям, бизнесменам из Кыргызстана. К сожалению, у нас заканчивается время эфира, поэтому резюмируя, как вы думаете, как будут развиваться отношения между Кыргызстаном и Японией, бизнес-отношения? Какой вклад еще будет вносить Кыргызско-японский центр человеческого развития в этот процесс? Что будет дальше? So unfortunately, we are limited in time, and concluding our interview, I would like to ask your opinion of the future perspective of relationships between two countries, Japanese and Kyrgyzstan, and what is the role of KRGC in this process? How KRGC will be contributing to the establishment of a better relationships between Kyrgyzstan and Japan? So of course Kyrgyz has a lot of the product, rich nature and water resources, everything, most important is a very good person, human resources. Знаете, говоря о Кыргызстане, Кыргызстан очень богатая страна, очень много природных ресурсов, красивая природа. Очень важно, что у нас есть уникальный ресурс, это чистая вода. Но это не самое главное. Самое главное то, что Кыргызстан богат хорошими людьми. То есть человеческий ресурс — это самое главное, чем богат Кыргызстан. So not only the import of the export of the goods, but also maybe the exchange of the human resources. Japan and Kyrgyz has a lot of opportunities, I think. И вот мое видение будущих отношений, здесь речь пойдет не только об импорте, экспорте, обменом каких-то товаров, здесь больше еще пойдет речь об обмене человеческими ресурсами. And but unfortunately, Kyrgyz and Japanese business culture is very different. Но мы должны принимать во внимание тот факт, что культура Японии и Кыргызстана, она очень сильно отличается. So maybe the KRGC need to provide some consultancy service or training to conduct business with Japan, and at the same time, the Japan side also sometimes too much conservative and too much checking the risk. So this two directions, KRGC is coordinating and supporting and connect to sides. С одной стороны, я вижу такую целую область именно тренингов японскими экспертами для экспертов из Кыргызстана. Возможно, есть чем поделиться японским экспертам. Но, с другой стороны, я вижу и потенциал
чтобы эксперты из Кыргызстана чему-то научили наших специалистов в Японии, потому что, на мой взгляд, у японцев очень сильно такой консервативный, традиционный взгляд на вещи. Они очень сильно щепетильно относятся к просчитыванию всевозможных рисков. И, возможно, здесь роль японского центра как раз-таки вот в нахождении баланса и координации деятельности вот между кыргызстанской стороной и японской. If it's already starting through KAGIC, but this activities are growing up, then maybe two countries automatically start connect. И вот вы знаете, преследуя эту миссию, основную цель, да, в усилении вот потенциала сотрудничества двух стран, в принципе, для этого и был введен Кейджуку курс, то есть это уже такой более высокий курс для высоких специалистов. И мое видение, что в будущем отношения будут только улучшаться и продолжать развиваться. Спасибо вам большое. Я надеюсь, что все так и будет, что наши бизнес-сообщества, наши бизнес-отношения, не только бизнес-отношения, а вообще партнерство между нашими странами будет развиваться. Thank you very much. I truly hope that the business partnership and cooperation between two countries will be developing. Okay, thank you very much. Спасибо большое. Я напомню вам, что с нами был господин Танака Шинья, директор бизнес-отдела, эксперт в области бизнес-нетворкинга KRGC. Если вы не получили ответы на какие-то вопросы по поводу того, как записаться на какие-то курсы, я напоминаю, что вы можете посмотреть информацию в инстаграм-аккаунте или на сайте Центра человеческого развития. Can I inform one thing? Можно, пожалуйста, Танака-сан добавить еще один момент? Конечно. Yes, please. This Saturday, 27th of the May. We will conduct the Satsuki Matsuri. It's the biggest festival of the KRGC. Пожалуйста, позвольте мне также сказать, что в эту субботу, 27 мая, пройдет огромный фестиваль. For years we couldn't conduct these activities, but finally COVID finished and we will conduct this event. Для нас это огромное событие, потому что с времен пандемии COVID-19 на протяжении нескольких лет мы не могли провести это мероприятие, связанное с определенными ограничениями. И вот, наконец-то, пандемия в прошлом, и мы спустя несколько лет снова проводим в традиционном офлайн формате данный фестиваль. Of course, during this event, Oedo Daiko concert, Japanese songs concert, and other sports groups performance. В рамках фестиваля вы сможете услышать выступление японского оркестра, вы сможете увидеть выступления нескольких участников в области некоторых спортивных единоборств. And also we will provide cultural experiences like the Japanese tea ceremony or yukata photo session. Во время фестиваля произойдет своего рода культурный обмен, потому что участники фестиваля смогут поприсутствовать на настоящей японской чайной церемонии. And it's a very special news. But this year, Furusato, this Japanese restaurant, and also we have the Yatohito. It's a new restaurant in the Kyrgyzstan. They cooperate with us and provide Japanese food. Of course, it's not free, but they put the booth to sell Japanese food. И вот это тоже такая сенсационная новость. Вы, наверное, знаете, что в Кыргызстане есть японский ресторан Фурусато, и еще второй ресторан открылся. И вот впервые в рамках фестиваля они будут предоставить свою продукцию, какие-то блюда. Конечно, они будут платными, но с огромной скидкой. Мы не сказали главное. Где? И во сколько, куда приходить. Okay, so KRGC, it's how to say, Трусбекова bar, 109. Фрунзе Трусбекова Crossing. Трусбекова Crossing, and start from 12:30.
12:30, окей. Мероприятие пройдет в японском центре, то есть это пересечение улицы Турузбекова и Фрунзе, корпус Национального университета, 2-й этаж, и начинаем мы в 12:30. Еще раз запоминайте, 27 мая в эту субботу Турузбекова Фрунзе, офис Кыргызско-японского центра человеческого развития, фестиваль. Там будут барабаны Одедедайка, чайная церемония, юката, все, что мы любим. Это всегда событие для жителей Бишкека, гостей столицы. Я очень люблю ваши фестивали и старалась их никогда не пропускать. Вот, так что добро пожаловать, да, вы приглашаете. Добро пожаловать на наше мероприятие. Я Джим Пас. Я правильно сказала, что есть инстаграм-аккаунт. Есть. И сайт. Есть сайт, инстаграм-аккаунт и фейсбук-страница. Где можно получить, они так и называются, KRJC, где можно получить дополнительную информацию, где есть все контакты, по которым вы можете с нами связаться. Спасибо, что вы были с нами. До новых встреч. Спасибо, Валентина, за вашу помощь. Аригато гозаймашита. Аригато гозаймашита. До новых встреч.